Всім привет, ребята! З вами Locky Game. Вибачте, пожалуйста, что у мене з вами так не було. Наверное, если ви розумієте, що в мене зараз учоба і все таке, то спасибо вам. Э... Ну розкажу зараз коротку історію, что в мене було по Clash Royale А потім ми відкриємо магічний і зіграємо пару боїв один на один з цією колодою. Або зараз. або цією колодою. Побачу. Може цими двома колодами зіграємо. Так, заходимо, ну, перше собаке, яке у мене було, я, я добився, ну, пройшов до першої ліги. От, якщо ви не вірите, от мої кубки, от все. от. така от колода я чуть-чуть грав, неї, да. Друге. Виб... Купив собі магічного лучника. Ну, і так принос... а, вибив громовіршця. Ну и мне еще этого чувака надо выбить и может буду продавать аккаунт. Если вы хотите, я вам могу свободно продать за 600-700 гривен. Подивимся. Вот так вот. Значит, открываем магический. Так. Тут лего будет. А не, не будет. Не, nee, не будет, Ну ладно. Ну, вид магического не маю. Не надо ничего ожидать. Если у тут выпало б, три арпали, это было бы вообще четко. Заходите в клан, кстати, в НЮА. Дуже классный клан. А вот давайте, да, все-таки лучше сыграю бы один на один. Сейчас с этой колодой. А потом сыграем в войну кланов. Так только я какую играть. Давайте я знаю, как я сейчас сделаю. Так. И за месть. Принцесски. Вот четыре на кладу. Все. Начинаем. Желаем ему хорошей игры и удачи. Так, я положу трубочку, пожалуй, чтобы мне не доставали, пока я видео снимаю. Так, а пока что Элита нам все портит. Он износит на половину башни. Так, сойдем. Так что у меня есть нормальный урон. Ставим, пожалуй, хоп. Если бы лучник выжил, было бы так. В принципе, десь мы по урону зрівнялися. Так, знов звонят. Я скидаю трубку. Не надо мне доставать, когда я снимаю видео. Может, он меня куда-то запрашивает? Он меня, наверное, запрашивает играть в Майнкрафт. Я ему сто раз говорю, чувак, я не играю в Майнкрафт. Харема не доставать. А він все равно вийдеш, поиграешь в Майнкрафт. Я говорю, нет, чувак, не доставай. И ты пошел в Майн. Не друг Андрея, если что, если кому-то интересно. Я еще чуть-чуть приболел, меня заразили. Так, эти бои, наверное, злые, не знаю. Но тут же другой половины башни нет. В принципе, на первом, на x 2 эликсире я тащу. Но не получается, то есть, играть. У на x 2 все играет. Ну, я так думаю. Ничего себе. Надо мажем. Да, пацаны, я тут, походу, проиграл. Ну ладно. О, боже. Тут просто соперник чуть сложненький попался. Ладно. После этого обновления, которое было, я по сто раз нажимаю за спасибо и это все. <coughs> Обычно, ребят, просто реально прихворил чуть-чуть. Так. Ты ждал? Одна война кланов, в бой. И здесь мы выиграем. Надеюсь. Мы пока что прошли место занимаем. Да ну. А -а -а. Ну и как мы не создадим? Хай же сносится, ему там дальше я думаю, что... И смысл, не думаю, Не буду смысла не было уже бегать. Да, вот. Так, да, так, вот. так. Так, все, такие же минус башни. Пожалуй, вот так вот поставлю. Чтобы принцесса какой-то дамажила на лучниц. Так, норм покаж. Еще надеюсь, что не зида с хогом и шариком. Если заедется, будет жестко. Походу вот так. Вот. Ой, он сразу на голову. Новый передать. Это -э -э, давно. Да ладно, я Арилю проиграл. Что с нас выпуск с одним проигрышем, ребят? Так что нечестно. давайте чего я кладу я заиграю водой на воду Четыре раза на зеркала видео очень долгаянка будет так 13 да ладно. я даже не, не такие Сый, чувак. Так, все нормально. Не задели нам планина. Элиза не элит. <coughs> И снова кашля. Давай. Может, за... Нужно сказать, я замажу. Не помню, как правильно кажется. Ой, не замажу, а... а запикаю, можно так сказать. Типа мать. Я только заметил, что тут сделается. Когда что ставишь, оно с этой штучкой. Пимпочкой, можно так сказать. Так, тут минус башня. Да ну. Не минус башня, это же за бред. Зараз были минус башни, я а надеюсь. Да, минус башня. Молочися, Париж. А я казах. Не, лучше я уже так здесь. Э! Не-не, я так не договариваюсь. Эээ, эээ, эээ. Не-не-не-не. Го голос. Фу, так, Здрасте, Настя. Хок-тащить. Так, хотя бы разок выиграл. Фух. Все, ребята, всем спасибо за просмотр. Просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока-пока.